Слава Иисусу Христу! Слава, Слава Доброе рано, друзья! Мы находимся в Зарожне, где открыли новую церковь. И как вы видите, команда здесь, команда наших служителей, капелланы наши. Это здание, Церкви мы с Божьей помощью выкупили, и мы радуемся, что Бог нам позволяет собираться здесь, поклоняться, это недалеко от Чугуева, и желание нашего сердца, чтобы во всех городах, во всех селах Харьковской области были Божьи церкви, чтобы Аминь. были большие церкви или Аминь. маленькие, но чтобы люди могли поклоняться Богу, славили имя всемогущего Бога возможно, огромное здание или малое здание, но мы верим, что если в каждом поселке, в каждом селе, в каждом городе будет церковь, то царство всемогущего Бога Будет распространяться, а не мы не радуемся, раз. что мы можем да, э, проводить здесь служение, мы радуемся, что мы здесь можем поклоняться, мы можем молиться, вот Александр Васильевич уже приготовил гитару, он обязательно будет петь, но перед тем, как Александр Васильевич споет, я бы хотел, чтобы Олег Васильевич совершил молитву, вдохновил нас, чтобы этот день для всех нас был благо своим Богом. Небесный Отец, и мы благодарим Тебя, Господи, за этот день, который Ты нам подарил, Господи. Благодарим Тебя за то, что солнце вновь зашло над нами. И мы, Господи, можем ходить своими ногами, видеть своими глазами и слышать своими ушами. Мы можем служить да. тебе. Хвала Мы Хвала. можем идти проповедовать Евангелие спасения Твоего. Мы благодарны да. Тебе за то, что Ты сделал нас детьми да. своими Хвала. и Хвала. соработниками да. своими. Мы благодарим Тебя, Господь, за эту великую честь и привилегию, да. Господи, за то, что Ты нам доверил да. нести слово да. Твое так. жителям да. зарожного, так. тем, которые да, находятся Господи. здесь. Боже. Да во имя Иисуса Христа благослови нас Господи наполни Господа. наши уста Словом и Твоим благослови. и силой благослови. Духа Твоего благослови. Святого Господи так. чтобы то слово, которое мы будем говорить так. свидетельство Божие чтобы оно касалось сердец Прости. чтобы а люди Богу, спасались так, да. чтобы люди получали радость будущность и надежду во имя Иисуса Христа Господи благословляй нас благословляй через нас люби через нас нас, утешай да. Через, да. Нас, да. Да. через нас Отирай да. слезы через нас Во имя Иисуса Христа Будь да. прославлен Господи да. В каждом да. жителе да. Будь прославлен В каждом жителе да. Каждого, да. Господи. Да будешь ты прославлен да. В каждом да. селении Украины И в каждом да. городе да. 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 да будет наша земля Тебя да. славить, да. да. Ибо ты достоин да. Всей славы и хвалы Только Бог ты наш ты. Отец и Сыны, Дух и Святой Аминь. Аминь. А Друзья, я не знаю, насколько вы были внимательны, о чем молился Олег Васильевич. Меня это так вдохновило, его молитва, чтобы Бог утешал людей через нас, чтобы вытирал слезы через нас, ободрял через нас. Оказывается, что мы представляем Бога здесь, на земле. Там, где война, Возможно, там, где нет надежды, там, где нет упования, возможно, где много страха, много паники, мы люди надежды, мы да, люди, да, которые да, могут да, приносить да, слово, да. божественное сердце. Да. Поэтому, кто с нами в Украине, продолжаем делать дело Божие. Кто да. за пределами Украины, продолжайте молиться о нас, продолжайте да, быть да, рядом да. с нами. Потому что мы разом до перемоги. Мы верим, что с Божьей помощью закончится эта война. И самое главное, чем мы молимся, чтобы Украина изменилась, чтобы Украина пробудилась, да. чтобы Украина была уже... Я хочу жить в новой Украине, в другой стране. Аминь. Поэтому да поможет нам Господь. Александр Васильевич, как ты? Что у тебя на сердце? Помимо песни, у тебя может пророческое слово, есть вдохновляющее слово для наших братьев, сестер. Да, мы сейчас в Зарожном, я смотрю в окно, тут так зелено все, буяет, Спало. цветет, хочется спеть песню «Косари на луку коров». Для меня это еще, знаете, удивительно, потому что сейчас уже даже в селах, не, не в каждом селе М -м -м -м. можно встретить кору. уже скоро в зоопарках мы только М -м -м. будем смотреть. И что видите, значит, сагорода ⁇ это благословение. Да, горло, да. Это Страна, где течет молоко и мед. И мед, да. Да, да, да. Так что пусть Бог благословит. Мы верим, что у Украины есть надежда. Аминь. А знаете, когда идет такая война, это как э, большая, такая как косовица, когда Косит всех подряд, знаете, не смотрю. Вот, позавчера был прилет в Харькове. Три подростка пострадали, да, да, да. да. это буквально рядом, мы вот вчера с сестрами общались, вот. mm -hmm. то есть это недалеко от наших сестер, mm -hmm. прямо во дворе yeah. их, yeah. знаете, And And от, нашей и от нашей церкви. И от нашей недалеко, yeah. потому что That's осколки right. долетали аж до нашей церкви yeah. сюда, yeah. и одному парню оторвало стопу, они играли в футбол, знаете, и никто не думал, что, что такое может быть, поэтому мы... Все ходим по да. э, бритве, знаете как по лезвию бритвы. И только Бог хранит. Да. и Мы не знаем сколько раз Бог нас хранил, даже тогда, когда мы не знаем. Да. Да. Так что пусть Бог помилует и благословит каждого из нас. Аминь. Да. Ну и стоит друзья здесь подчеркнуть. Я вчера на ранкому молитву об этом сказал. О дуже богатую, за пределами Украины. Также есть люди, которые в других областях Украины, и они говорят, ну там мы стреляют, потому что там военные. А если военных не было, и мы хотим вот заверить, что это недалеко от нашей церкви, что там не было военных, пожилым домам стреляли. Там дети просто играли на улице. Да. Зато, вот, если у кого есть дети, вы должны это понять. Или внуки у вас просто вышли, играли, вот прилет среди белого дня, и вот такая... Детская площадка, прагедия, да. Так что мы это постоянно готовы говорить всем, потому что многие нам не верят. И христиане не верят. Я не говорю о других. А христиане не верят, говорят, что даже есть люди, которые живут в Америке, в других странах, и они больше знают, чем мы здесь. И они готовы рассказывать, что происходит в Украине. И знаете, что нам печально? Что они не спрашивают нас, они хотят рассказывать нам, что здесь у нас происходит. Поэтому, если у вас еще есть такие, знаете, сомнения, спросите нас, что здесь происходит, и мы вам расскажем. Аминь. Я на милость, на милость, на милость, да. на милость лишь только да, на да. Твою. Только вера в Тебя, вот моя неизмерная да. судьба, вера в то, что Ты всем управляешь Своей рукой. Добрый И, И я знаю, И я знаю. the God Jesus! Только надо молиться, <как> чтобы милость Божия обновилась для нас Амин. и завтра также. Не только и сегодня, и завтра, и после завтра. И и завтра. Помолись. До пока. дня прихода Иисуса Христа. Аминь, Господи. Дорогой Амин. Тес, мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя. Тебя. мы благодарим Тебя за каждый день, Я который Тебя. Ты Тебя. Да. даешь для нас. Да. Мы благодарим Тебя за каждое утро. Да. за прекрасный Короле. рассвет, Хвалайся. который Ты позволяешь нам наслаждаться. Мы благодарим Тебя за ту росу, которую да. Ты да. в наши сердца. Твоя любовь, да. она бесконечна, Слава. она сильна. Да. Слава Тебе! Благодарим Тебя, что мы имеем возможность уповать на да, тебя. Я, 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 мы палачусь. благодарим Тебя, что мы имеем возможность доверять Тебе. Так, Господь, так, мы да, благодарим я. Тебя за каждый день. Я мы живы я. сегодня благодаря я. Твоей милости, Слава благодаря тебе. Твоей любви, Господь. И потому, Господь, мы каждый день, каждый день мы приходим к Тебе. Христову благодать, с благодарными сердцами, уповая на Тебя, да, что да, Ты даешь Иллуя. нам возможность Слава. сегодня сиять, светить. Мы имеем возможность быть солью для этой земли, да, быть Иллюзия. светом для людей, Господь, и изливать Твою любовь да. на ближних да. людей, которым мы служим, Господь. Благослови народ Твой, благослови пастыря, благослови, благослови. дьяконов, Благослови, Благослови каждого Я брата Иисусе. и каждую сестру, да. чтобы они были на том месте, где они находятся Он в светом Твоей любви. Господь, наполни нас наполни. Твоим Духом, Ими Святым Ими Духом, Ими наполни, чтобы Украина была наполнена да. Твоей а, святостью, а, Твоей а, любовью, так. Твоим светом. Азири, Господь, удали нечистоту, да. удали всякую неправду во имя. Останови кровопролитие, яви свою славу, яви свою милость. Мы ожидаем от Тебя, что сегодня будет перемога. Аминь. Мы ожидаем, Господь, каждый Аминь. день. Аминь. Яви свою славу, Аминь. яви свою милость, Господь. Да Аминь. будет прославлено Аминь. Имя Твое Святое на нашей земле, в наших городах, в наших а, селах, в наших людях, Господь, чтобы а. каждый сказал, что есть Господь Бог, Аминь. который Аминь. хранил Украину и сохранил до сегодня. Аминь. Тебе, великому Богу, Аминь. слава, Аминь. хвала, честь и поклонение. Аминь. А Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца, а знание Святого Духа, хай будет с нами. Аминь.